Мама и пылесос в 7 утра в выходной. Доброе утро, пидорасы! Ночью, блядь, спать надо было, не ебаться. Это она так детям. Ебаться там надо было ночью. Не, у меня мама, она все равно старается очень сильно. Она пылесосит, но она при этом... Я потихонечку, тише. Вы спите, спите. Громче только отец сморкается с утра. И все. А он не пытается вообще Это тише знаешь, делать. баланс втягивания и вытягивания. Мать, она втягивает, отец, он отдает этому миру.